Вы откуда? Город Москва. Санкт-Петербург. Замечательно. А почему, ребят, вы решили принять участие в акции Рок в поддержку Украины? Это же, в общем-то, не ваша страна. А, для меня эта акция не политическая, а для меня это способ помочь хорошим людям в тяжелой ситуации. А вы? Я вообще против войны. Ребята, в двух словах, что вы можете пожелать сегодня украинцам? Чего, чего тут пожелать? Выдержать все это. Просто вот прожить, потому что в цвет в конце туннеля есть. Нужно просто вот вытерпеть, найти какие-то силы в себе. И э, они, Украина идет правильным путем. Что я могу еще здесь добавить? Я не политик, я все это со стороны вижу. Вот сил, силы и э, вера, мужество. Чего в таких ситуациях э, людям желают? И свободы. Вот, ну которые они, в общем-то, уже первый шаг сделали. Привет. Меня зовут Силантий, я лидер питерской нью-йоркской группы «Тихо», музыкант. А Скажите, пожалуйста, а почему вы решили поддержать акцию «Рок-поддержка Украины»? Ну, лично мое мнение, что всем пора уже давно выключать телевизор, включать мозги. И как-то я стараюсь, чтобы наоборот объединять всех людей. Музыка сближает, в общем-то. Язык международный, универсальный, всем доступный и понятный. Вот если мы как-то можем... А, помочь волонтерам, врачам, тем, кому сейчас тяжело, кому государство не помогает и так далее, то все, что мы можем, петь песни. Скажите, а что можете сейчас пожелать людям, которые находятся в Украине, людям, которые находятся в зоне боевых действий? Ну, главное, наверное, те, кто в зоне боевых действий, конечно, вернутся домой живыми, и а, тяжело все это для всех и

Меня зовут Андрей Компаниец. Я живу не в Нью-Йорке, я из штата Нью-Джерси, город Фаерлон, Это очень русскоязычный город. Вот. Я в Киеве прожил 39 лет, и, конечно, все, что происходит там сейчас, конечно, трогает, и мне это близко. И Киев, я с трудом представляю себе, как, как люди в Киеве и в стране ощущают себя сейчас. Наверное, им очень нелегко, и вот когда я услышал о таком концерте в поддержку Украины, я понял, что я должен в нем участвовать. Хотя я, конечно, далекий от рока человек, я исполняю авторские песни, просто хорошие песни лирические. Вот. Но я понял, что это мой долг в этом поучаствовать, и я очень счастлив, что это получилось. Будем мриятый и жить на крылах нади, ней. Как тебя не любить киевами. Будем риять и жить на крылах нади, ней. тебя не любить киевами. Между нами. yeah Що народ мой по кріпасному гнять чело і в президенти вибирає чекіста сволоч і Скажіть, будь ласка, як взагалі з'явилася така ідея організації такого заходу? Взагалі, ідея зародилася так, що в мене з'явилася думка, що не всі москалі. Що москалі, вони теж люди. Неможливо повірити, що Україна стала жертвою цієї усієї пропаганди. І тому дуже важливо повідомити, що ми разом. Це якесь марення, це не може тривати довго. Люди схаменіться. Росіяни підтримують Україну, нормальні росіяни серед нас є нормальні свідомі люди. Дуже важливо зауважити, що всі кошти, що зібрані на цьому концерті, ідуть на те, аби медики змогли рятувати життя хлопцям на передовій. Ми дуже вдячні всім, хто брав участь в організації цього концерту. І особливо ми хотіли би подякувати всіх російських музикантів, що не зважаючи ні на що, теж зіграли тут, прийшли сюди і підтримали Україну. Дякуємо вам. Чтобы снова стать с чьей-то радостью, Чтобы болью стать неизвестной, Чтоб прийти сюда и остаться здесь, среди костров моих не покажем.